с командой Харькова играем не первый сезон, и мы понимали, что будет очень серьезная игра. Детей тренер может настраивать, может им говорить какие-то слова, но прежде всего они остаются все равно детьми. Вот. И после игры с чемпионом Украины Черкас они просто не отнеслись серьезно к этой игре и хладнокровно ну, не вышли просто организованно. Я считаю, что они провалили эту игру. И тяжело очень тренеру переживать такие поражения. Очень тяжело. Мы из маленького города, город Шостка, население 70 тысяч. Я как могу, стараюсь поднимать баскетбол в этом маленьком городе. И вообще в Сумской области баскетбол сейчас в полном занепаде. То есть его практически нет в Сумской области. Как только исчезла команда Суперлиги в Сумах, то, в принципе, детские тренера все разъехались. И есть, по большому счету, детский баскетбол только в городе Шостка. Поэтому остается то, что остается, приходится играть короткой скамейкой, чтобы дети росли, как игроки, и дальше видели перспективу роста. У этой игры есть своя подоплека. Дело в том, что мы в прошлый тур играли в шутки и проиграли 17 очков. Поэтому нам надо было как можно больше выигрывать сегодня. И плюс в пятницу в первой игре мы неудачно сыграли с черкасами. Парни перегорели и, в общем-то, ну, а и именно задача стояла не просто выиграть, а стояла задача выиграть с определенным результатом. Парни выполнили, во-первых, у нас сборная команда, это политех и седьмая школа, еще из авангарда есть один игрок. Значит, нам, у нас катастрофически не хватает тренировок для совместной работы, но тем не менее, то, что уже парни начали делать, в общем-то, вселяет определенный оптимизм. На первом этапе задача стоит попасть в восьмерку. Играет 11 команд в группе А. Первая задача – это попасть в восьмерку, а потом в финале в мае месяце играть уже будем бороться за определенные места. Выиграли 121, 120, много Ничего интересного, просто большой игрок не приехал у них, и ничего интересного не получилось. Как бы-то нам надо было выигрывать 20, но мы выиграли больше. Одну выиграли. Не, ну как, удовлетворение есть, просто вот та команда намного сильнее, они чемпионы Украины все-таки.